Друзья, привет! Добро пожаловать на мой видеоканал об изучении английского языка. Сегодня мы с вами разбираем топик My School, моя школа. Поработаем со словарным запасом из текста, много разберем полезных фраз. Вообще работать с топиками английскими, особенно в начале изучения английского, очень-очень полезно. Я помню, когда я только начинал учить язык, я прям читал вот эти вот короткие истории about myself, about my family и так далее. Ну, любые топики начальные, да, несложные. И выучивал их наизусть и просто пересказывал вслух. И переписывал. Тоже очень-очень полезно. Потому что когда пишешь, лучше запоминаешь. Прям прочитали текст несколько раз, перевели его обязательно. Вы должны понимать, о чем идет речь. Выучили его и пересказывайте. Просто пересказывайте вслух. Еще можно время засекать, чтобы именно вот этот вот психологический барьер разговора на английском перешагнуть. Обязательно пересказывайте текст вслух. И не останавливайтесь, неважно, сколько вы ошибок делаете, главное говорить, главное не останавливаться, говорить. За 2 минуты, допустим, засекаете, вот это время вы должны говорить, то есть пересказывать вот этот текст. Очень-очень полезный метод. Вот, подписывайтесь на мой канал, если хотите быть в курсе новых видеоуроков, а мы приступаем. Итак, друзья, как всегда, я сначала прочитаю для вас текст на английском, затем мы его с вами переведем. После этого мы разберем лексику интересную, которая присутствует в данном тексте. Я для вас, кстати, выделил слова и выражения полезные, которые есть в этом тексте. Вот. И после этого я вам предлагаю в комментариях порассуждать на кое-какие вопросы, которые я там озвучу. Естественно, на английском языке стараемся развивать свой разговорный навык. Ну и письменный навык тоже. Рабочие листы к данному уроку, как всегда, вы можете скачать по ссылке, которая есть под данным видео. Итак, давайте сначала данный текст прочитаем. My school. As you become older, you realize that there are several essential things and places you always long to come back to. They are your birthplace, your home and the school you went to. My school was a three-storied building situated in one of the residential districts of our city. All the children from the neighborhood went there because it was a walking distance from their homes. There was a sports ground behind the school building and a green lawn with flower beds in front of it. The school was built a few years ago, that's why its classrooms were light and spacious. There were three large windows in each classroom with flower pots on the window sills. It was pupils, especially girls, responsibility to water the flowers, and they did it with utmost care. There were maps and portraits, tables and charts on the walls of the classrooms. Our classroom was on the second floor. Its windows faced the schoolyard. Our form was the only one at school who had a form master, but not a form mistress. He appeared to be a very kind and knowledgeable teacher who spared no time to take us to different places of interest and exhibitions. He taught us Russian and Russian literature. We respected him very much. Our lessons began at 8 o'clock in the morning and lasted till 1:30 in the afternoon. We had 6 lessons a day. Every pupil had a day book where the teachers wrote down the mark each pupil had earned for his answers. The teacher also wrote down the mark in the class register. When the teacher asked a question, the pupils who could answer it raised their hands, and the teacher called out one of them to answer the question. The pupils were often called to the blackboard to do some exercises or to write some sentences. When they made mistakes, other pupils were called out to correct those mistakes, or the teacher corrected them herself. After every lesson, the teachers gave us some home assignments, both written and oral. At the next lesson, the teachers checked them up. The teachers often took our exercise books home to check them up.
If there were any mistakes, they corrected them and gave us marks. At the end of each quarter, we got our report cards, which our parents signed. At the end of the study year, we were promoted to the next form. Итак, друзья, давайте теперь текст переведем и параллельно будем обсуждать полезные слова и выражения. Моя школа. Когда ты становишься старше, или по мере того, как ты становишься старше, ты осознаешь, you realize, to realize, глагол переводится как осознавать, что есть несколько важных вещей и мест, в которые ты всегда стремишься вернуться. You always long to come back to. To long to do something означает с нетерпением желать чего-то, страстно желать чего-либо. Это твое родное место, место, где ты родился, your birthplace, твой дом и школа, в которую ты ходил, and the school you went to. Моей школы было трехэтажное здание, three-story building, расположенное в одном из жилых кварталов нашего города. Residential districts, можно перевести жилые районы, либо жилые кварталы. Все дети с нашего района, all the children from the neighborhood, neighborhood переводится как район, ходили туда, потому что это было недалеко от их домов. Она была недалеко от их домов. Она располагалась близко к их домам. It was a walking distance. A walking distance переводится как пешей доступности, да? Там была спортивная площадка позади школы и зеленые лужайки с клумбами перед школой. A green lawn with flower beds. Green lawn – зеленая лужайка, лужайка with flower beds – с клумбами. In front of it – то есть перед ней, перед школой. Школа была построена несколько лет назад. Вот почему ее классные комнаты были светлые и просторные. Spacious переводится как просторное от слова space, да, пространство. В каждой классной комнате было три окна с цветами на подоконниках. With flower pots on the window sills. Flower pots переводится как цветочные горшки, да, горшки с цветами. On the window sills, на подоконниках. Это была ответственность учеников, особенно девочек. It was pupils, especially girls' responsibility, поливать цветы. To water the flowers. Если вы хотите сказать поливать цветы, можно просто использовать слово water в значении глагола to water, поливать. To water the flowers, поливать цветы. И они делали это с большой любовью. And they did it with utmost care. Utmost care переводится как большая забота, большая любовь. На стенах висели карты, портреты, таблицы и схемы. There were maps and portraits, tables and charts on the walls of the classrooms. Наша классная комната была располагалась на втором этаже, the second floor, второй этаж. Ее окна выходили на школьный двор. Its windows faced the schoolyard. Наш класс был единственным классом в школе, у которого был классный руководитель мужчина, а не женщина. A form master переводится как классный руководитель. A form переводится как класс. Одно из значений слова. Form master – классный руководитель. Мужчина, да? Form mistress – классная руководительница. Он оказался очень добрым и начитанным, можно перевести knowledgeable, знающим, да? Учителем, который тратил много времени и водил нас в разные места по интересам и выставке. Who spared no time to take us to different places of interest and exhibitions. To spare no time переводится как не жалеть времени. Он не жалел времени водить нас в интересные места и выставки. Exhibitions переводится как выставки. Он преподавал нам русский и литературу. Мы уважали его очень сильно. We respected him very much. Наши уроки начинались в 8 часов утра и длились до полвторого дня. Our lessons began at 8 o'clock in the morning and lasted to last. Глагол переводится как длиться.
till 1:30 in the afternoon. 1:30, час 30, полвторого. У нас было по 6 уроков в день. У каждого ученика был дневник, a daybook, переводится как дневник, где учителя записывали оценки, которые ученик заработал за свои ответы. The teachers wrote down the mark each pupil had earned for his answers. To write down, записывать, да? The mark переводится как оценка. Each pupil had earned for his answers. Заработал за свои ответы. To earn, глагол переводится как зарабатывать. Учитель также записывал оценки в свой классный журнал. The class register переводится как классный журнал. Когда учитель задавал вопрос, ученики, кто мог ответить на него, поднимали руки. Raised their hands. И учитель вызывал одного из них, чтобы ответить на вопрос. To call out. Вызывать кого-либо, да? And the teacher called out one of them to answer the question. Часто учеников вызывали к доске. The pupils were often called to the blackboard. Для того, чтобы сделать упражнение или написать какие-то предложения. Когда они делали ошибки, другие ученики были вызваны, вызывались, чтобы их поправить. Да? Других учеников вызывали, чтобы их поправить. Либо учитель поправлял их сам, исправлял ошибки сам. The teacher corrected them herself. После каждого урока учителя задавали нам домашнюю работу. Home assignments переводится как домашняя работа. Homework можно сказать home task тоже. Но home assignments это тоже домашнее задание. Оба. И письменные, written and oral. Устные. Письменные и устные. Written and oral. На следующий урок учителя проверяли их. At the next lesson the teachers checked them up. To check up. Фразовый глагол переводится как проверять. Учителя часто брали наши тетрадки домой, чтобы проверить. Our exercise books, наши тетрадки, да? Если там были какие-то ошибки, они поправляли их и ставили оценки. If there were any mistakes, they corrected them and gave us marks. В конце каждой четверти мы получали наши карточки, либо табели, да, report cards, которые наши родители подписывали, which our parents signed. В конце учебного года нас переводили в следующий класс. At the end of the study year, we were promoted. Нас переводили, да, как бы нас продлевали, можно дословно переводится, на следующий год, в следующий класс, to the next form. Итак, друзья, вот такой вот текст. Давайте еще раз остановимся на лексике. Я здесь для вас подготовил ссылку на онлайн толковый словарь, который дает определение слов. Он не просто переводит слова на русский, а он дает определение этих слов на английском языке. Пожалуйста, пользуйтесь им. Это очень и очень полезный метод развивать свой словарный запас, да и вообще английский в целом. Сначала будет тяжело такими словарями пользоваться, но потом вы обязательно привыкнете. Мы сейчас попробуем с ним поработать. Давайте сначала насчет лексики поговорим. У меня, кстати, есть целый видеоурок, где я делаю видеообзор этого ресурса. To realize переводится как осознавать. Essential things, синоним important things. Essential переводится как важный. Важные вещи. To long to do something, страстно желать что-либо сделать. Residential districts – жилые районы, кварталы. Neighborhood – район. Green lawn with flower beds – зеленые лужайки с клумбами, с цветочными клумбами дословно. Spacious – переводится как просторный. Window sills – подоконники. With utmost care – с большой заботой, с большой любовью. With utmost care. Its windows faced – его окна – класса имеется в виду, да, окна класса выходили, faced, переводится как выходить на. Its windows faced the schoolyard, на школьный двор, помним, да, в тексте было. He appeared to be, он оказался,
Глагол to appear переводится как появляться, либо оказываться, можно перевести. He appeared to be. Он оказался. A day book. Дневник. Class register. Школьный журнал. To call out. To call someone out. Вызывать кого-либо, да, к доске, например, либо еще какие-то каких-то ситуациях. Home assignments. Домашнее задание. Written and oral. Письменное и устное. To check up. Помним, фразовый глагол переводится как проверять. Давайте перейдем на сайт данного толкового словаря и попробуем посмотрим, как он нам определяет слово to realize, глагол. Так, вот сайт данного словаря. Просто вводите слово в строчку поиска и нажимаете поиск. Выбираете вариант слова, он предлагает вариант. Выбираем просто realize. Можно слово прослушать. Realize. Realize. Вот, и давайте посмотрим, как данный словарь нам его определяет на английском языке. To realize, to know and understand something, or suddenly begin to understand it. Узнавать, либо понимать что-либо, или неожиданно начинать понимать это. Осознавать, да? To realize. Вы с одного глагола можете получить еще несколько слов, которые также пополнят ваш словарный запас. Очень-очень полезный метод. Пользуйтесь данным ресурсом, он вам понравится, я думаю. Что ж, друзья, на этом я с вами прощаюсь. Спасибо, что были со мной на этом видеоуроке. В комментариях я подготовил вопросы на английском языке, которые я вам предлагаю обсудить. Если у вас есть вопросы по данному уроку, пожалуйста, задавайте их также в комментариях. Будем разбираться. Я желаю вам удачи, учите, пожалуйста, английский язык, подписывайтесь на мой канал и берегите себя. Пока.